Ты постоянно ходишь с рюкзаком, mm -hmm. а если не секрет, ты можешь показать, что там есть. Да. Просто ну... это, это симкало, посмотреть, что в рюкзаку у їх стахает. Да. Деньги, да, деньги. Круче. Так, бачимо. А ага, что еще? Иголка для волейбольного мяча. Я просто волейбол играю, поэтому она всегда мне пригодиться. Точно для волейбольного мяча. А ну, mm -hmm. давай показывай зараз на чистую воду. Да, вот. Уже меч меча нет с собой. Меча Да, есть сигнал? Взяв? Вот в этом втором отделе у меня, вот сейчас я читаю, вот книга Борислав Смеется. Я в шоке, слушай. Это... Иван Франко, Борислав Смеется. Это, понимаешь, вот я читаю, просто это главная антисемитская книга, не то чтобы в украинской литературе, ну в украинской не могу говорить, потому что я ее не знаю, украинскую литературу, но в плане школьного курса, да, вот это главное антисемитское произведение. Я удивляюсь, как его до сих пор не запретили. Но очень интересно и И там в частности вот можно почитать о том, что... Библиотека Короленко. Да, тогда я так, писан, а да, да. Так, а когда взял 4 четвертого 4 и маешь повернуть и когда? А я продлил уже ее на месяц еще. Ага, я просто, конечно, я просто да. беру кучу книг, по ним, а не написано там? Да? Я просто беру кучу книг и потом как бы читаю, вот ну, по телефону там еще можно продлить. Так, хорошо, шее. Дальше, вот я сейчас, э, ну я время, время учу стихотворение. да, и да вот, ладно. И некоторые я забываю, а потом пытаюсь, ну вот какие-нибудь хорошие, да, потом учу новое, а потом второе забыл. Воскрешу его в памяти, да, вот ну я... Шот, раз, зараз вот, ты вот. А вот Вот потрясающее стихотворение, я его выучил много лет назад, а сейчас когда я вот пару слов забыл, я распечатал, снова повторил. Это Есенин письмо к женщине. Давай. Для я Для просто... Я просто обожаю Есенина. Вот еще вторая, просто одновременно две книги читаю. Так, Борислав Смеется, Иван Франко, АЦ. А это Виктор Суворов, ну это разведчик, перебежчик, да, автор Ледокола. Ледокола, там. так. Кузькина мать. Пусть киномать старше да. украинскую. Читаєш да. українську? Да, да, да. Круто, молодець. Ну, ти знаєш, если честно, я вот, ну, Борислав сміється, понятно. Вот она просто. Что Франко Франкота как бы по-другому не може. И Борислав сміється, просто он же пишет как бы своим суржиком западным, западноукраинским. И тяжело читать. Так что здесь есть у меня. Просто я думаю, что скоро герої громадських не в небо. Ложка, так, добрая, шуще. Часто приходится обуваться вне дома, поэтому... Ну, это для девчат была реклама. Да. Фотоаппарат. Фотоаппарат со святы. Да. Так. Так, что дальше? У нас правда для самообороны. Что дальше? Дезик. Ну, я вам точно скажу, что это было для девчат. Да. Последний номер газеты Черниговщина. Это дай… значит, треба ж люди просылают. Да. Газета Черниговщина. Вот, водичка. Водичка. Да. Талая. сейчас зимы. С морозилки. Ах. Скидка в Космо. Тоже, наверное, для девушек тоже. Парень закупается в Космо. А там был куплен напевно, что это… Значит, вот дезик. Ручка. Так. Вот еще две одинаковые ручки. Вот потрясающие, кстати, ручки. Вот, не знаю. Вот дол долго пишу. Вот мне купили вторую, я попросил редактор, потому что думаю, это закончится. Но она уже не заканчивается, наверное, полгода. За в редакции ты попрохал, чтобы тебе купили. Ну, эту одну мне подарили, а так. потом попросил редакции вторую, чтобы мне купили. Бачки. Я пишу, вот, пишу полгода, при том, я часто пишу на улице зимой, там в минус 10. Перчатки, пишут, а диктофонов у тебя В, тебе немає, в де деревне где-нибудь. Нет, есть, но если разговаривать с какими нибудь бабушками, там, понимаешь, диктофон, все, ну... Она думает, что ты и фотографируешь. <laughs> а <laughs> они же боятся <laughs> всех <пока> фотографировать. <laughs> не фотографируй Так. Поэтому я пишу, просто какие-то там пометки делаю. И вот на морозе пишут, да, и полгода уже не заканчивается. И не вру, что здесь пишут, знаешь, longest writing pen ever made. То есть ручка, вот, которая пишет дольше всего из всех, которые very были much. Thank you very much. И вот сейчас будет понятно, на кого стах до сих пор работает. Ну? Громадская, Громадская думка. Громадская думка. Так, нет, Ромай, ты? А, я, да, вот, я работаю на громадскую думку. Вот, смотрите. Вот она, Романова платит. Валяется еще, как бы там, знаешь, вот с тех времен еще. Просто кучу ручек набираю на всякий случай. А выше? Не знаю. Тут, да, я... Ну, ну. Пишет так халтурит. через... Ненадолго, видишь? Ну, не, ну, трохи пишет, написал я этот Игры стах. Да. Трошка такую халтурку все-таки делает. Недолговечную, недолговечную. Слушай, ну, так ты ж еще трымаешь. Можливо, паста уже... Паста не баста. Да. Не, ну, пишет, ну, Значит, все можно честно. верить все-таки, да. Все честно. Вот есть человек, которому можно все-таки верить. А, mm. Она делает качественно. И... Кулек это такую-то курточку спрятал. А далее уже не цікавь.